Прокурор Харківської області Геннадій Тюрін у середу Лозові провів прийом громадян. 90% заяв, з якими прийшли на прийом люди, стосувалися земельних питань. Із них переважна більшість по агрохолдингу Супіна і агрофірмі Ботік. Два підприємства не один рік конфліктують між собою. Інформація про їхні суперечки дійшла до губернатора, який і доручив одразу кільком структурам розібратися у ситуації. Пояснення одного із керівників, який прийшов на прийом, обласний прокурор заслухав пащиків обох люди хотіли що змінити підприємство, чи то взагалі стати одноосібниками, але плутанина йде по документації. Після прийому ситуацію Геннадій Тюрін прокоментував журналістам. Навірника були допущені нарушення з двох сторон. Я думаю, ми до цього прийдемо. А страдают обычные граждане. Они не чувствуют уверенности в завтрашнем дне, они не знают, расплатиться с ними за их землю или нет, они не могут воспользоваться своим правом избрать того собственника, который будет рачительно использовать эти земельные участки, что является ненормальным. До пятницы этого недели госсельхозинспекция в составе до 10 человек работает в Лазовском районе, изучая документацию, спорную, как с одной стороны, так и с другой стороны. Будет сделан объезд полей с установлением площадей и границ участков земельных вот, для выяснения спорных участков. И будет предоставлена областной администрации, прокуратуре области, прокуратуре рынка объективная картина, кто же из сельхозпредпринимателей где-то не договаривает или дает не совсем правдивые данные. Что до решти земельных вопросов, с которыми пришли на прием люди, они практически все связаны с изменениями в земельном законодательстве, пояснював начальник Головного управления Держзему Юрий Перекопский. Это абсолютно типичные проблемы для всех районов Харьковской области. И связано это больше с тем, что в последнее время очень планомерно и скажем так, регулярно носились изменения в земельное законодательство, которое регулировало порядок оформления правоустановщих документов, службы, которые занимаются этими вопросами. И на сегодняшний день, ну, как бы уже подошли ближе к завершению этой земельной реформы, уже она установилась, но все люди, которые до этого обращались, начинали что-то делать, и вот период принятия новых законов не успели сделать, не закончили работу, они вынуждены теперь как бы консультироваться, по новой некоторые начинать что-то дооформлять, то, что раньше не было предусмотрено законом.